Сегодня очередная русская народная сказка «Морозко». Дослушай ее до конца, потому что в конце для тебя будет интересный музыкальный сюрприз. Итак, мы начинаем. Жили-были старик да старуха. У старика была своя дочка, у старухи своя. Свою дочку старуха нежила, голубила, а старикову дочку не взлюбила. Всю работу на нее взвалила, все ее ругала и бранила. Девушка ни от какой работы не отказывалась. Что велят сделать, все сделает, лучше и не надо. Люди на нее смотрят, нахвалиться не могут. А старухиной дочке только и говорят: «Вот она ленивица, вот она бездельница». Старуха оттого еще злее становилась. Только и думала, как бы совсем извести, погубить падчерицу. Вот раз поехал старик в город на базар. Старуха со своей дочкой стала сговариваться. «Тут-то мы ее ненавистную изживем со свету!» Кликнула старуха девушку и приказывает: «Ступай в лес, набери хворосту». «Да у нас и без того хворосту много», — отвечает девушка. Закричала старуха, затопала ногами, накинулась вместе со своей дочкой на девушку и вытолкала ее вон из избы. Нечего делать, отправилась девушка в лес. Мороз-то так и трещит, ветер так и воет, а старуха со своей дочкой по теплой избе похаживает, одна другой говорят: «Не вернется ненавистная, замерзнет в лесу». Пришла девушка в лес, остановилась под высокой густой елкой и не знает, куда идти дальше, что делать. Вдруг послушался шум да треск. Скачет Морозко по ельничку, скачет Морозко по березничку, с дерева на дерево поскакивает, похрустывает да пощелкивает. Спустился с елки, говорит: «Здравствуй, красная девица, зачем ты в такую стужу в лес забрела?» Рассказала ему девушка, что не по своей воле она в лес за хворостом пришла. Ничего не утаила. Выслушал ее Морозко и говорит: «Нет, красная девица, незачем тебя сюда присылать. Ну уж, если пришла в мой лес, покажи, какова ты мастерица, сшей мне из этого холста рубаху». Подал Морозко девушке кусок холста, иголку, нитки, а сам ушел. Не стала она раздумывать, сразу за работу принялась. Застынут ведь пальцы. Она подышит на них, отогреет и опять, знай, шьет да шьет. Так всю ночь и не разгибалась. Утром возле елки снова шум да треск послышался. Морозко пришел. Взглянул на рубаху, похвалил: «Ну, красная девица, хорошо ты работала. Какова работа, такова и награда будет». Одел он девушку в соболью шубу, повязал узорные платки, вывел на дорогу, поставил перед ней большой кованый сундук и говорит: «Прощай, красная девица, здесь уж тебе добрые люди помогут». До дому проводит. Сказал и исчез, как будто и не бывало его. А в это время старик домой с базара приехал. «Где моя дочка?» — спрашивает. «Она еще вчера в лес ушла, да вот не вернулась». Старик встревожился, не стал распрягать лошадь и тотчас в лес поехал. Глядит, на дороге возле опушки его дочка сидит нарядная да веселая. Увидел ее старик, посадил в сани, Морозкин дух с подарками туда же взвалил и повез домой. А старуха с дочкой дома сидят, пьют, едят и так говорят: «Ну, живая она домой не вернется, одни косточки привезут». Собачка возле печки потявкивает: тяв-тяв-тяв. Старикова дочка дорогие подарки везет, старухину дочку никто замуж не возьмет. Старуха и блины, и пироги собачке бросала, и кочергой ее била. «Замолчи, негодная!» А собачка свое твердит: «Старикова дочка дорогие подарки везет, старухину дочку никто замуж не берет». Тут ворота заскрипели, дверь в избу отворилась, и вошла девушка, нарядная да румяная, а за ней люди большой сундук внесли, весь морозными узорами изукрашенный. Кинулась старуха со своей дочкой к сундуку, стали наряды вытаскивать, на лавке раскладывать, стали выспрашивать, от кого такой богатый подарок получила. Как узнала старуха, что Морозко девушку наградил, забегала по избе, одела, закутала дочку, сунула в руки узелок с пирожками и велела старику вести ее в лес. «Она 2 таких сундука притащит». Привез старик старухину дочку в лес, оставил под высокой елкой. Стоит она, по сторонам озирается да бранится:
Что это Морозко так долго не идет? Куда это он пропал? Тут послушался шум да треск. Скачет Морозко по ельничку, скачет Морозко по березничку, с дерева на дерево поскакивает, похрустывает да пощелкивает. Спустился с елки и спрашивает: «Зачем краснодевица пожаловала ко мне? Или сам не знаешь, за дорогим подарком пришла?» Усмехнулся Морозко и молвил: «Покажи-ка сначала, какова ты мастерица, свяжи мне рукавицы». Подал ей спицы да шерсти клубок, а сам ушел. Старухина дочка спицы в снег кинула, клубок ногой отбросила. «Где это видно, чтобы в такую стужу вязать? Это и пальцы так отморозишь». Поутру затрещало, захрустело, Морозко пришел. «Ну, краснодевица, покажи, как ты мою работу справила». Накинулась на него старухина дочка: «Какая тебе, старый ты дурень, работа? Или ты ослеп, не видишь, изябла я, чуть жива». «Ну, какова работа, такова и награда», — молвил Морозко. Тряхнул он бородой, дунул, и поднялась тут вьюга да метель, все тропки, все дороги замело, а старухину дочку снегом завалила. Морозко исчез. Будто его и не бывало. Старуха старику выспаться не дала, чуть свет подняла, приказала за дочкой отправляться. А сама принялась блины да пироги печь. Собачка под столом сидит да потявкивает. Старикова дочка скоро замуж пойдет, а старухина дочка в лесу пропадет. Старуха собачки и блины, и пироги бросала, и кочергой ее больно колотила. «Замолчи, негодная!» А собачка, знай свое, твердит: «Тяв-тяв-тяв! Старикова дочка скоро замуж пойдет, а старухина дочка в лесу пропадет». Всполошилась старуха, как бы и вправду чего худого с моей дочкой не случилось, как бы в пути в дороге подарки не растеряла. Накинула она шубу, повязалась платком и пустилась вдогонку за стариком. А метель еще пуще воет, еще пуще крутит, совсем дорогу замело. Сбилась злая старуха с пути и завалила ее снегом. Старик поискал в лесу старухину дочку, не нашел. Вернулся домой, и старухи нет. Собрал он соседей, пустился с ними на поиски. Долго искали, все сугробы перерыли, да так и не нашли их. Стал старик жить вдвоем со своей дочкой. А как пришла весна, посватался к девушке добрый молодец из кузницы, кузнец. Сыграли веселую свадьбу, и стали они жить в любви и согласии. И сейчас до сих пор живут. Жил старик у леса на опушке, с ним родная дочь его была. Проживали в срубленной избушке, с дочерьми старуха к ним пришла. Дочки старше были, 3 сестрицы пряли под окном. Баба падчерицу не взлюбила, много дел давала перед сном. Мачеха всегда ее корила, времени на отдых ей не дав. Всю работу на нее взвалила, проявив к ней бессердечный нрав. То ли мачеха не понимала, что негоже сирот обижать, то ли злобой завистью страдала, дочке мужа не давала спать. Девушка скотину всю кормила, по хозяйству дел не в проворот. То мила водицу приносила, прибирала двор весь до ворот. Печь топила и стирать ходила, у реки печалилась она. Домочадцам всю одежду шила и всегда ждала отца одна. Мачехи наказы исполняла, пока солнце в небе не взошло. Да вот это лишь злилась и ворчала, никогда не скажет добрых слов. Делала работу Марфа смело, всем не пыталась угодить. Со стороны дружить она хотела и старалась тоже услужить. Устывать для жизни важно, зло забыв суметь его простить. Мнение выслушивать отважно, самому смолчать не нагрубить. Дочки, глядя на свою мамашу, обижали бедную сестру. Берегли себя, чтоб стать им краше, все дела на Марфе поутру. Девушка невзгоды все терпела, далеко из жизни не коря. Своего отца всегда жалела, о слезах ему не говоря. И не так уж трудно догадаться, у кого на сердце добро
доброта. Никогда не станет похваляться, сколько что он сделал и когда. Просто он живет так, как умеет, по-другому не умея жить. Все своей лаской обогреет, а обидет может защитить.